В эфире новости на телеканале «Якутия-24». В студии Надежда Саханская. Здравствуйте. И вот основные темы к этому часу. Современные проблемы требуют современных решений. В Якутске продолжает свою деятельность аудиоконсультативный центр. Оснащение филиалов по всей республике. Жилищно-коммунальное хозяйство Якутии доставляет специализированную технику в филиалы региона. Уникальные работы и изящная инкрустация. Расскажем о ювелирной выставке в Москве. Что делать при первых признаках заболевания? Какие лекарства можно применять? Какие из них безопасны для беременных и кормящих? На подробные вопросы отвечают и делятся советом 12 преподавателей медицинского института СВФУ. В Центре дистанционной врачебной аудиоконсультации они работают посменно с 8 утра до 8 вечера. Первый звонок поступил 6 февраля. Именно в этот день начал работу аудиоконсультативный центр. Тогда за день поступило более 300 звонков. Сейчас опытные преподаватели продолжают свою работу. И если в первые дни работы центра касались лечения ковида, то в эти дни граждан больше всего интересуют вопросы реабилитации, профилактики других заболеваний. Также звонящие нуждаются в психологической поддержке. Сейчас даже появились звонки, которые немножко даже не по профилю, не по коронавирусу, а консультируем, в частности, по разным другим патологиям. Например, я как ортопед консультирую по челюстно-лицевой области, по общим вопросам. Были даже пациенты, которые спрашивали, какую зарядку делать, чтобы последствия коронавируса прошли быстрее. Очень много для себя открыл, узнал, и мне кажется, даже вот после такой вот работы очень по-другому начинаю смотреть и на пациентов, на свою работу, на работу Министерства здравоохранения и вот на такую дистанционную помощь тоже. Фонд социального страхования по республике организует предварительную запись. Записаться на прием к специалистам регионального отделения можно через личный кабинет официального сайта фонда. Авторизоваться можно через портал госуслуги. Кроме того, записаться можно на прием по телефону. Специалисты отмечают, предварительная электронная запись на прием – это экономия времени и возможность избежать очередей. Виды государственных услуг, на которые осуществляется запись, это назначение обеспечения страховых выплат пострадавшим на производстве, назначение обеспечения медицинско-социальной реабилитации пострадавшим на производстве, обеспечение инвалидов техническими средствами реабилитации и протезно-ортопедическими изделиями, а также по выплате компенсации и предоставление при наличии медицинских показаний путевок на санаторно-курортное лечение и бесплатный проезд на междугородном транспорте к месту лечения и обратно. В Вилюйском районе состоялся ежегодный отчет правительства республики перед жителями региона. В адрес правительства Якутии поступило порядка 183 вопросов от жителей. Основные вопросы, которые задавали вилюйчане, это строительство социально значимых объектов, качество сотовой интернет-связи в труднодоступных наслегах, строительство дорог и мостовых переходов. Также многих жителей района волновал вопрос о рекультивации свалки и качестве питьевой воды. Все вопросы, поступившие в ходе отчета, будут включены в сводный протокол и направлены для получения ответа профильным министерствам и ведомствам республики, заявил глава района Сергей Винокуров. Перед правительством нами были поставлены 4 вопроса. Первый вопрос был строительство пожарного депо. Ответ получили от Госкомобеспечения, что приоритетность проекта, разработки проектно-сметной документации пожарное депо в поселке Кызылсыр стоит под номером 2. На втором месте по строительству 8-е на очереди по республике. Государственное унитарное предприятие ЖКХ Якутии в рамках планового обновления автопарков, производственных филиалов Арктической и других групп районов приобрело 31 единицу специализированной и самоходной техники. Напомним, часть автотехники из 6 единиц прибыла в Якутск в начале года и уже доставлена в филиалы республики. Плановое обновление парков спецтехники филиалов реализовано для обеспечения надежного и бесперебойного функционирования объектов теплоснабжения, в том числе перевозки топливно-энергетических ресурсов. Мы сегодня получили 3 фронтальных погрузчика, 636-й. Непосредственно они будут задействованы в погрузке угля,
на автоматизированных котельных. Это в поселке Черский и микрорайон Зеленый мыс. И одну направим производственный филиал село Походск. Мы являемся на самом деле самым отдаленным филиалом, да, но тем не менее как бы мы не чувствуем то, что мы в отдаленности. Далее представляем вашему вниманию брифинг оперативного штаба по эпидобстановке в республике. Узнаем, сколько человек заразились коронавирусом за минувшие сутки и принимаемых мерах против инфекции. Ольга Валерьевна, здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, о текущей эпидобстановке в республике. Добрый день, уважаемые жители Республики Саха-Якутия. Текущая санитарно-эпидемиологическая обстановка характеризуется прежде всего выявленными случаями коронавирусной инфекции. За последние сутки госпитализировано 96 человек или 7,1%. От общего количества выявленных случаев за сутки выявлено 1354. При этом за сутки 48% новых случаев зарегистрировано в городе Якутске, в районах республики зарегистрировано 52%. Обращаем внимание на то, что в районах республики зарегистрировано больше, чем в городе Якутске. Это тенденция последней недели. В связи с этим сейчас базовое внимание Республиканского оперативного штаба нацелено на санитарно-эпидемиологическую обстановку и работу оперативных штабов в районах наших республики. Сегодня на оперативном штабе с районами республики глава республики заслушал районы разных групп республики, таких как Абыйский улус, в котором сейчас осложнилась обстановка в селе Абый. Осложнилась обстановка в Нюрнбергском улусе, где слабо соблюдается мера санитарно-эпидемиологического надзора и контроля, и возникают проблемы с работниками, которые приезжают на работу для работы вахтовым методом на временные работы. И был рассмотрен вопрос по, соответственно, ситуации в Кобяйском улусе, заслушаны с точки зрения учетов того, что Кобяйский улус относится к категории тех территорий республики, в которых есть труднодоступные и отдаленные населенные пункты, в целях того, чтобы при сегодняшней природоклиматической ситуации люди в этих населенных пунктах имели и медицинскую помощь, и лекарства. На 16 февраля 2022 года у нас лечение в стационарах получают 6,7% больных, в амбулаторных условиях 93,3%. Еще раз акцентирую внимание на то, что в тяжелом положении находящиеся люди не имеют вакцинации. В связи с этим еще обращаю внимание на необходимость ревакцинации. За сутки в республике выздоровело 4329 человек, и продолжается процедура вакцинирования. Первым компонентом привито 588 220, что практически составляет 82% от взрослого населения республики. Но необходимо обратить внимание на ревакцинацию, которая осуществляется в поликлиниках нашей республики. Всего 57,8% от количества лиц, у которого наступил срок ревакцинации, эту ревакцинацию прошли. Еще раз делаю акцент и обращаю внимание вас, граждан нашей республики, о том, что иммунитет можно получить лишь только в результате вакцинирования. За прошедшие сутки единым колл-центром обработано 1398 входящих звонков. Врачами Центра дистанционной аудиоконсультации проведено 616 аудиоконсультаций. Также на аудиоконсультациях используются как наши профессора, так наши доктора, кандидаты медицинских наук, а также, соответственно, работники медицинских учреждений, которые сейчас более в свободном режиме находятся. Лабораториями республики проведено 5041 исследование. Единым центром амбулаторного приема граждан ОРВИ на базе «Триумфа» принято за вчерашний день 166 больных. Количество больных, обращающихся в единый центр «Триумф», уменьшается. Необходимо обратить внимание, что такой же центр существует в городе Мирном. В нем было принято за прошедшие сутки 51 житель Мирнинского района.
Продолжают работать волонтеры в нашей республике. В целом ими задействовано 50 волонтеров и обработано соответствующее количество заявок. Оказывается помощь нашим пожилым гражданам и тем гражданам, которые находятся на режиме самоизоляции. Уважаемые жители нашей республики, обращаю ваше внимание, что в ряде муниципальных образований с дистанционного формата вернули школы на очный формат. В связи с чем обращаю внимание на необходимость как соблюдения родительского контроля за тем, в каком состоянии ребенок все-таки идет в школу, в каком состоянии вы ведете ребенка в детский сад, а соответственно учреждениям образования проводить очень жесткую термометрию и соответственно принимать меры для того, чтобы нормы санитарно-эпидемиологического контроля в школах соблюдались и не было возможности распространять, соответственно, заболевания среди школьников нашей республики. Спасибо за информацию. Это был брифинг по эпидобстановке в регионе. Ну а мы переходим к другим темам. Лучшие произведения современных мастеров-ювелиров презентовали в Государственном историческом музее в Москве. Выставку украсили более 200 работ победителей конкурса «Россия. 21 век», организованного Гохран-страны. Обладательницей первого места стала и якутянка Варвара Соловьева. Подробнее о ее работе и конкурсе в материале Айсены Бурнашовой. Работа должна быть выполнена не позже, чем 3 года до начала конкурса. И все эти работы готовились мастерами, и они предстали перед довольно серьезным жюри. Из более 500 заявок и 1500 работ эксперты отобрали лучшие. Мастера из разных регионов России боролись в 12 номинациях. Новые имена национальной ювелирной отрасли чествовали в парадных сенях. Сегодня традиции российского ювелирного искусства и декоративно-прикладного искусства, они живут, побеждают и весьма достойно представляют нашу Россию. Якутянка Варвара Соловьева представила набор утилитарных предметов «Кулум» – очки и курительная трубка. Они выполнены из серебра, рога, капкорня, украшены объемной резьбой и наполнены этномотивами. Уникальность этих работ и в том, что они выполнены с использованием традиционной техники литья оловом. Раньше такая инкрустация была широко распространена у северных народов, но была утрачена. Вот восстановление этой технологии я работала вместе с Александром Даниловым, с Олегом Иннокентьевичем Соловьевым. Работали с музейными экспонатами, с литературой. Варвара черпала вдохновение в древней культуре народов Якутии, буквально возродила облик традиционных изделий. Это и оценили на конкурсе. Якутянка получила первое место в номинации «Национальная тема». Да, конечно, это прям волнительно, и я счастлива. Спасибо. Это победа не только моя, да? Это победа учителей моих, преподавателей, близких людей. Мастера-ювелиры, продолжающие славные традиции Отечественной школы ювелирного искусства. Вместе с работой Варвары на выставке представлены произведения и других якутских мастеров. Их работы будут украшать Государственный исторический музей еще 2 месяца. Айсена Бурнашова, Виктор Олесов, Москва. На этом у меня все. Мы следим за развитием событий. Оставайтесь с нами.